субботу стартует финальное противостояние двух лучших команд по хоккею в Восточном дивизионе. Казанский «Ак-Барс» встретится с омским «Авангардом». Для победы в серии необходимо одержать верх в 4 матчах из 7. Игры будут проходить с интервалом в один день. «Ак-Барс» и «Авангард» – давние соперники. Обе команды хорошо знают друг друга, стиль игры и сильные стороны. Слабых, говорят игроки, у «Авангарда» нет. Сегодня отрабатывали вот эти все нюансы под воротами. Знаем то, что они часто играют из-за ворот и будут пытаться действовать этими накатами. Многие игроки нашего клуба помнят поражение прошлых лет от «Авангарда» и хотят взять реванш за серии в 1/8 финала Кубка Гагарина в 2022 и за полуфинал в 2021. У нас много сейчас поменялось, и вспомнить прошлогодние серии с ними тоже таких больших счетов не было, а команда больше от обороны играет, и они в основном ловят все шайбы на себя, то есть нам надо находить ключ к их воротам. Для меня это принципиально будет. Я 2 подряд года проиграл им и хочу отыграться. В четвертьфинале Кубка Гагарина «Ак-Барс» не без боя обыграл темную лошадку турнира Владивостокский «Адмирал». И по словам тренера, команда вынесла много полезного за последние 2 игры. 2 соперника, с кем мы играли, в общем-то, заставили нас и подумать, и кое-что менять. И я считаю, что это очень полезные игры были. Мы извлекли там свои определенные вещи, которые надо было поправить, улучшить. Последняя серия игр Александру Радулову запомнилась аншлагом на трибунах. Говорит, всегда приятно играть в городах, где много болельщиков и любят хоккей. В Владивостоке реально бум. Болельщики сходят с ума, и в хорошем смысле слова. И приятно играть всегда в таких городах, на такой арене, при такой атмосфере. Первые 2 игры пройдут в Казани, и недостатка в болельщиках у игроков не будет. После открытия продаж билеты на оба матча раскупили меньше, чем за 2 дня. На матч обязательно пойду, билеты купленные. Серия будет мощная, это «Авангард». Должок им надо вернуть за те года. Мы хотели попасть, но тут никак не попадешь уже. Все раскуплено, поэтому места пустые, дома. Поэтому будем смотреть с телевизора дома. Хотим, чтобы «Ак-Барс» вообще взял Кубок Гагарина. Я приехал вообще сюда с Нижневартовска. Сегодня у меня был поезд, я отменил поезд, чтобы пойти на игру. Пришел в кассу, а в кассе нет билетов. Повысился спрос и на клубный мерч. Алексей тоже решил не уезжать с пустыми руками и выбрал для себя и друзей бейсболки с логотипом «Ак-Барс». Плей-офф — это, как все знают, праздник для татарстанцев. Особенно все болеют за казанский «Ак-Барс». И, соответственно, как мы узнаем, что играем с «Авангардом» сомским, народ прям пошел покупать мерч. Там джерси Радулова, Зарипова берут, соответственно, Галиева. Победитель Восточной конференции встретится в финале Кубка Гагарина с сильнейшей командой Запада. За этот титул будут бороться московский ЦСКА и питерский СКА. «Ак-Барс» желаю победы. Иван Сарафанов, Роман Фенин, ТНВ, Казань.